Алло, дублер, Да, я... да слушай. Что там? Что там первый? Там да, спит вообще-то. Ну я понял, там эти докладывают, там ему удалось, что ну, ладно, не буди уже, там все равно что случилось уже. В районе Тореза, в районе Тореза, там... И в выскочило четыре машины ночью, блядь, понял, на аварийках, блядь, угу. и без остановки полетели, короче, блядь. А полетели угу. в район, в район Петропавловского, вот это Петропавловского. Ну и, блядь, эти наши, блядь, там стояли, я там блокпост блядь, открыли огонь, нахуй, понимаешь? Угу. В итоге, короче, оказалось, что это, блядь, с Горловки ехало, блядь, э, там детей вывозили, там еще угу. кого-то, короче, блядь. Один ребенок погиб, блядь, десять раненых. То, блядь, ты пойми ситуацию, ты понимаешь, да, что я тебе говорю? Нет, я тебя Понял, как бы... Ты пойми, э, ну... понимаешь, если бы нам сказали, что идет колонна, ребята, пожалуйста, помогите пропустить, может, базара нет. Они, так блядь, нет, вылетели, блядь. В, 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 в любом случае, они должны были, я так считаю, подъехать, остановиться и сказать, ну, что к чему. Ну конечно, правильно. конечно, понимаешь, вылетают четыре машины, откуда ух идут, блядь. Понимаешь, и полетели, блядь, на аварийках. Так мы знаем, что они на аварийках ездят, и в форме в российской ходят. Ну, в смысле, в нашей форме ходят, понимаешь. И, и, и что дальше делать? Ну такая вот херня, короче. Я понял. Ну все, ну как бы уже все случилось завтра тогда. А -то... Не надо его расстраивать, пусть он не уже.